Закинь, так, так? закинь, закинь. Закинь, пожалуйста. Мы в Европе, да? Ага. Большой. Начинаешь. Украина точно в Европе. Шо-шо в В Европе. большой жопе. <схот> <схот> Слушай, а у них какой-то тут президент? <ролевые> ну, я yes, вот это в парламенте uh, какой как президент. Uh, не, в парламенте сейчас, в Европарламенте, по-моему, то ли главой, то кем он там, их э, бывший премьер Дональд Пуст. Крутой дядька, кстати. Uh -huh. И умный, наверное. когда-то давно в 2004 когда Польшу приняли в ЕС то есть был наполягал вообще на тему всему процессе за 11 лет больше рванула вперед но э, Польшу некоторые страны ЕС не очень любят из-за того, что это момент самая правая рука в Европе штатник. То есть англичане англичанами. Но ну, у них там как бы они вроде как и хорошо дружат. Да. Вроде как и хорошо ладят. Но зуб точно друг на друга давно. В англичан имперские бис... в английские типа как-то немножко попроще. Блин, ну дед на них злой. Как начал, блин. <смех> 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 а б мне? А что мне? А а если они никуда, кроме разрухи ничего не приносили. И фотоаппарат попарился нормально. Если до вечера доживет. Значит удачный. Да ладно, вот же... Не, я бы хотел в GoPro. Хотя бы самую начальную. Мне там супер пуперс ничего не надо. Так есть китайцы за 100 баксов. Не так уж. Так уж. Звук там вообще. Я, блин, видел это. За десятку злотых, блин. Nikon D4800 и видел ролик, который его ему сделал. Ну, просто как. И что я за него узнал вообще? Потому что ролик был про мото. Константин, если увидишь, мамаше видео перешлешь. <laughs> как дядя Костя по Польше <laughs> <laughs> рассекает, <laughs> обживает. Работает. Да. Звук, дальнейший. конечно, обрежешь, но Ну все, пацаны идут Это, это, это наш домик, да? По, надо, по квартирке надо, надо будет создать действительно Можно домик. пойти в машину а, открыть аль... Альбом в контактах Тяжелая Тяжелая будка Если бы в гонках жили, я бы точно уехал. Я думаю, даже себя в гонках что... это уже, знаешь, выглядит Да нет, Паша вообще отдельный абориген. Вчера с Андрюхами это что-то разговаривали, и он говорит, блядь, кипасик, блядь, ну, я блядь, ну, ломали. Кто, что, как и с кем находится. Слушай, а что то у них за прикол какие-то? Их не одевают. То -о -о, как бы mm. Походу похоже на, на костюмы певчих из этого. Mm, из, из костюма. А -а -а. Это типа наших попадь. Ой, да как же они эти мальчики называются? Попадья? Нет, это же на. У них так. <плотная> матушка. Нет нет, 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 матушка это.

А да не, ходишь. Это выход. Да не, я Ага. С... Это... Угу. Okay. Все, короче. А в не наверное, так же само, Константин. Знаешь, да. Я, наверное, тоже дать, я не сказать, что... Всё... На следующих выходных тогда двигаем. Uh -huh. Константин, сколько где-то твой рюкзак стоит? так не знаю, это я, я за 700 баксов брал. Да не, 70 баксов, это не 700 баксов со всеми кучерями. Я думаю, мне тут пизды никто не даст, что я снимаю. Но у нас в Украине уже доебались. В этом плане, я знаю, что статовский этот принципе Делай все, что хочешь, пока ты не остановишь. Либо не нарушаешь бы. Чем, чем мне здесь не нравится? Чувак взял, пошел в баню, снял крестик и повесил его на цепочку. И нас бы, блядь, вместе с Вешалкой, бы оторвали. вот такой его вольвик, я такой видишь. Именно вот этого вода именно вот этого вода. А куда они вот это шагают? Машин сколько? Еще такого не было. Что-то видно сегодня есть. Где-то праздник без нас происходит. Ну это же видел, велогонка была. Что он сказал? А спросил. меня. Что он сказал? Я же сам не знаю. ты мой. Блин, что у меня за пятно какое-то? Марок тоже не захотел, чтобы мы его снимали. Марек не то чтобы его снимали. Он отказался фотографировать. Спросите у кого-то из... Ну, отвлекать от работы. Мы вообще хотели с ним сфотографироваться, а Константин попросил по-другому нас фотографировать. я думаю, тоже он был бы был бы не в восторге, потому что это опять-таки отвлекать его от работы. Ты в шоке сколько народа? Так, пропускаем уже. Кажется, что тут сейчас майские праздники и накурники окрестности здесь как позаезжало народ, а сейчас в воскресенье все потихоньку начинают звониться обратно на поздно. Ага. Это... Может быть. Вчера, знаешь, на всех этих концертах была толпа народу. Пухали. На руль, соответственно, никто не садился. Потому что тут дорого. Очень дорого. И сейчас, проспавшись, протрезвел. Я думаю, это какой-то телеконцерт был. Какой Может, мемориал лучше. на секонд бы еще попер бы. Блин, наверное, закрыто оно там все. Если тут магазины закрыт. Все, да, короче, уже на тех выходных. А мне само надо что-то у меня блин, с ветеран. Да бобку какую-то надо. Что надо? Бобку. Ну, утром мне ходить, блин, бо курточки тоже уже начинают. И шорты надо. Я вот тут, слава. кстати, можно еще посмотреть. Да. Что, что, посмотри, я уже снова буду. Константин уже готов. Кого-то там кого сотрудника есть, девушка. А, ну, Да. молодых у Адама но я сильно не советую там наверное, адам растает, Потому он что раз ударит но точнее уже грузом 200 домой поедет там блин такая прям Ручище. ну такой крепкий парень спортивный может не спортивный но крепкий а я ему говорю что ты своими комплекциями Спокойно мы где-то либо в бокс либо что-то <свистит> <свистит> А, это, уйди со ж,

До футболки уже можно спокойно идти а, ну, у меня, конечно, все футболки вот это что я в канди да два зацепа курточку вообще одевать нельзя что одну уже приграл а я делал бы все зацепа. что нацепляется интересно назад как-то можно нитки втянуть? Или это, это бредка? Аккуратно, что? что? Аккуратно посмотреть, как она идет. Она вот такое. Уже знаете, если растянут, то она всё равно будет у ну, вас Ну, на оси пухлой, наверное, она я Девочек привезли А он с вчера базарил, или нет? хера, да, и предлагал. <laughs> как это Константин? говорит там? Леха, <клёх> <клёх> ты понимаешь, что ты там говорить? <клёх> Не, ну там такие слова попадаются <клёх> разобрать слова <клёх> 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 не проблема понять словами. я думаю, вот так вот проблема разобрать и, и сейчас на замену выходит Назаренко константин Давай. Назаренко или на Назаренко Назаренко что-то Что с кстати у меня с фамилия на польский

есть... Мы хотели заниматься спортом исключительно, чтобы компенсировать будущую пиццу. Мы а. Пацаны, куда идем на шашлыч? Проблема купить мясо. Кстати, да. Сейчас бы можно реально было за рубах. Я просто не отказался. Я бы тоже. У меня нет вообще мяса. <связываться> ну, Нету ни у кого. кого? да. да. Я бы курицу где-то может купить. Или ты уже ничего не купишь? Шапку попробую. По-моему, я только что отпустили от шапки.